и о душе своей говорила. Не спеши, ведь туда нельзя. Не послушала, угодила в свой капкан, заманив меня. Я сказала душе: ты не сможешь, лучше сразу остановись, только боль свою приумножишь. Но она все взлетала ввысь. Я сказала душе: довольно, по течению ведь легче плыть. А в ответ мне душа спокойна: так зачем же тогда мне жить? Ей сказала: с огнем играешь, я тебя от беды запру. А она мне: сама ведь знаешь, без любви я и так умру.